И любой, кто приходит сюда, смешон, целиком помещается в капюшон чародея без паспорта и обличия. И кладется в люльку, и видит сны, что прекрасней тюльпанов, царей весны и свободен от форменного приличия. Говорит глазами, вдыхает ртом. Он еще не знает, что ждет потом, но потом, окажется, знал с рождения. Он вбирает истину с молоком. Его звезды на леске под потолком, но отсутствует всякое к ним стремление. Суета чуть позже начнет свисти, сетевые матрицы в нем плести, чтоб запутать в пуще своих законов. Чтобы в царстве монеток и ярлыков он всегда был под чьим-нибудь каблуком и зависел от мнений и телефонов. Не вникал, не заимствовал, не искал, лишь точил и оттачивал свой оскал, разрушая себя до основ вселенной. Чтоб начать сомневаться во всех и всем, и однажды воскликнуть: «Вот я осел!» Захотев снести все глухие стены, накормить чудовищ в своей груди, подружиться с ними, отдать долги, разучить себя волноваться страшно и понять, что время живее него, что вообще нет важного ничего, только то, чему сам присобачил важность. Ведь любой, кто приходит сюда, смешон, целиком помещается в капюшон чародея из вечности и мгновения. Из глубокого детства он знает, что мир завешен десятками тысяч штор, за которыми прячутся откровения.